обычно, ну, по старым там всяким делам, там, набор общий, да? Вот, один. Но современные тенденции говорят, на каждом... Современные тенденции нам говорят, что на каждом катамаране, когда ремнабор есть, микро, мини, это правильно. Вот. Ну, мало того, его иметь, но надо еще и уметь пользоваться, правильно? Вот сейчас Михаил там какой-то там. А мини можно озвучить? А? Минимальный? Ну вот сейчас, да, давай, это начнем. Движение, потом вопрос. Так, ну, вот, тебе же лекция прилетала. Нет, Нет, так и не прилетела. это мне не Ну, в общем, ты же, если тебе прилетит, выложить. Ее, значит, надо, она не может потом, она, если бы пришла, она пришла бы уже. Ее по новой отправлять, ее тоже адрес. Нет, я понятно, что это самое. Я Ты, просто скажешь, это... ты мне скажешь свою почту, я отправлю свой адрес. Ладно. Ну, вот, то, что я сейчас буду рассказывать, где-то примерно в таком же виде будет в электронном виде. Ну, на самом деле, дофига лучше показывать, конечно, чем объяснять. Так что это так. Ну, давайте сначала ремонты я бы подразделил на две части. То есть ремонт повреждения рамы жесткого каркаса и повреждения мягких тканей. Соответственно, шкура дутик. Вот. Хардвей и софт. А? Я говорю, хард и софт. Да. Ну, примерно. Причем софт тоже делится. Вот. Ну, давайте вот с рамы начнем. То есть обычно это либо, ну, деревяшка, понятно, что она просто заменяется, если этим заниматься. Вот. Если дюралька, то либо гнется, либо ломается. Вот. Когда она ломается, я обычно подравниваю края, там расшипериваю их после буксами, чтобы туда можно было деревяшку ставить. Чопик туда вставляю. Блин, у нас там дюральки все остались. Делаю две накладки деревянные, чтобы это было 3 трубы. То есть нагрузка идет, а? Ну, шина из двух накладок еще. Вот чопик, который туда вставляешь, ему он нагрузки не несет, он просто не дает трубе сместиться. Ну, сколько загонишь, он там лишь бы держался. Это чтобы труба сломанная. Там функцию просто чтобы не смещался. Да, центрирующий. Чтобы не, да. И сверху там, ну, 2 деревяшки, ну, сколько влезет. Или, там, А сколько просвет рамы есть? Лучше не короткие. Нет, ну, чтобы они поперечину в центр захватили и выходили чуть на палубу. нет, ну это смотря что сломано. Нет, еще. я говорю, если в 4 местах фиксируете скруткой. И продолено тоже. Потом этот весь пакет либо резиной вяжется. Ну, кто чем пользуется. То есть, кто чем умеет пользоваться. Вот. Либо скрутки. Причем скрутки делаются вместе с лома. Вот. В 4 местах. Да. То есть вместе с лома две держат концы трубы, чтобы они не смещались. И на концах. Вот. Если резина, то вяжется в круговую. Ну и посильнее. Как замотать? Да, Кто чем пользуется? Кто-то вообще без резины ходит. Вот. Если труба погнута, если она погнута без залома, без трещин, ее можно разогнуть. Чем, в общем-то, мы с Женей Кононенко занимались еще на Башкалосе, на моем катамаране. Одну секунду. Залом это жулька называется. Это вот такой, как мы уже это сам. Ну, замятая вовнутрь на сгибе. Конкретно. В этом месте она в любом случае сломается. Или вот заломленная. Вот. Если заломлена, она, если так держится, то, ну, если позволяет, то лучше так пусть идет. Там ей шину накладывают. Трогать, да. Да, либо ты ее доламываешь, если она не позволяет идти так. Доламываешь и делаешь как сломанная рама. Вот. Возвращаемся к предыдущему. Предыдущей задаче. Вот. Дюралька, она жесткая обычно.
Вот. Для того, чтобы она не такая жесткая была, и начнешь ее выгибать, она может сломаться. Ее надо отжечь. Вот. Я для этого наношу мылом сеточку. Ой, Вместе. в охотных условиях, я скажу, в охотных условиях этого не надо делать. Испортите трубу и так далее. Это дерется просто. Берешь кочку находишь, полукруглую такую. Если труба дугой, просто подходишь этой кочке, 2-3 раза по ней рякнешь хорошо, труба выравнивается. Вот, а если она это, Да, если обжигать Если в охотных хочешь. условиях, то они вообще ее сожгут и все. не, вот для того, чтобы не сжечь, я вот объясняю. Ну Вот для того, чтобы не сжечь, вот, я наношу вот, просто на трубу сеточку мылом в том месте, которое надо распрямить. Нагреваешь до такой температуры, чтобы мыло почернело по всей площади. Дюралька отожжена, больше нагревать не надо. Просто ее в развилку вставляешь в любую, в дерево. И выгибаешь аккуратненько. Вот мы с Женей... Горячую? А? Горячую или Не обязательно. То есть, она остывает. Что 6 часов позволяет работать. Да. Вот мы с Женей Она восстанавливается свою переднюю поперечину мою выправляли на лагере в Башкалове. силовую. Она Именно 6 восстанавливает. часов это тут Понятно. Вот. Ну вот, да. Что еще? Ну, удар о кочке тоже кипчик, кстати. Ну это если подходящая кочка есть. Не, ребят, спробуй. Так. Ну и соответственно и греть ее лучше газом, либо на углях, чтобы не закоптить место сгиба, чтобы видно было, как мыло почернее. Вот. Еще, кстати, если в трубу еще хорошо насыпать песок сухой, если есть. Вот. Чтобы она не давала заминаться, особенно это для тонкостенной трубы. То есть вытыкаешь трубу любой тряпкой, там чопиком, и начинаешь сыпать песок сверху, постукивая по трубе, чтобы песок усаживался. и прогревать уже с песком. Не обязательно. То есть ее можно прогреть песком засыпать хорошенько. Ну важно, чтобы он сухой был, чтобы он укладывался. Потом заткнули его, да, целиком прямо, заткнули и выправляешь. Ну, если сильный загиб и тонкостенная труба. Да. Так, поломка, это я уже сказал. Кстати, Миша, вот по поводу мытья труб, ребята нам подсказали, как можно в боевых условиях, песка нету, не везде его опять же найдешь, сухой. Мылом, обычное мыло делается марком. Прости, я пожалуйста. Это одно другого не исключает, если честно. Так, ну, могу еще рассказать, как заваривать каяк, Не надо. если это интересно кому-нибудь. А с продолиной что делать, если она ломается? То же самое. А в карман? А вот карман, извините. Вот с карманом придется как-то дырявить карман, поверх кармана накладки делать и делать закрутки. Только так. Ну, я вот Ивановичу упоминал, что мне пришлось делать раму на мажоре. То, если кто знает, это катамаран, у которого как раз рама в карманах. Вот. Там нас напялило на камень, и нижний баллон просто так вот под раму завернуло. В результате вкладыш, который загнутый у рамы, передний сломался, средний был треснутый, задний согнулся. Ну, загнутый я выпрямил, а с этим начали изгаляться. То есть получилось, надо было закрепить кусок, ну где-то вот такой кусок трубы изогнутой. Вот. Опять же чопик, палку сверху с накладками. А для того, чтобы угол сохранить, я сделал спил у полежка на треугольник, вставил под горизонталь, вот, и обматывал резиной 8-кой вот так. Блин, лучше бы, конечно, показывать.
Ну, чтобы вот резина зажимала этот треугольник вовнутрь. И потом еще вот резиной целиком проматывать. Ну, вот так вот доехали. Вот. Теперь, ну давайте теперь поклейки. Вот. Ну, опять же, повреждение шкуры. Вот. Ну вот, как вот в наших условиях сейчас, клеить просто нельзя. Ну и как у вас было. Вот. Все мокрое, клей просто не сядет. Однозначно шить. В любом случае сначала шить, а потом клеить. Ну, там могут быть нюансы, но тут уже однозначно шьешь. И Там постоянно такое. вот вы зашили, кстати, замечательно. Я порадовался просто. Практика. Не, ну вот именно вот такие вот швы должны быть аккуратные, равномерные, они лучше всего Они держат. называются восьмерка. Да, и восьмеркой вот. Сейчас вот Михалыч этим как раз занимается. Всем понятно, что такое восьмерка? Да. Есть непонятливые? Я не давай, что там? Вот. Ну, получается вот. Да, курточка. Давайте я даже. Чтобы они... А, ну все, я понял. Юрий Геннадьевич точно помнит. То есть вот порез, порыв, и шьется там изнутри вытащил. Все ясно. И он вот так вот, и это стягивается в стык. Все понятно. Форма тряпки остается, она не напрягается. Вот, ну, более чем это самое, И держит хорошо. равномерно. И держит. Можно я добавлю еще? Конечно. Если предполагается сверху латка проклеивать, то лучше использовать тонкие капроновые или лавсановые нитки. Лучше лавсановые, тоненькие, чтобы шва этого не было. Чем больше шов, тем если лучше. просто сшиваете, то шейте более грубыми. Ну, я бы на самом деле в любом случае шил более тонкими. Для того, потому что более грубые, Нет, получается, они... если нет у них клея, Учебное пособие надо, то дырку найдет, Ставим сразу 5 пятерку. баллов. По-моему, если берете толстые нитки, они нарушают структуру ткани. Все-таки. Особенно, когда начинают шить шорными иголками здоровыми. Получается вот такая дыра с надорванными краями. я говорю, что если не предполагается латка никакая, Не, и потому даже- что тонкие нитки, первое же касание с камнем, оно Ну, сотрется. да. В общем, но все равно Я поэтому- совсем вот толстыми, то есть там шестеркой зашивать не надо. Естественно. Мне просто Не, попадались там. Ребят, сейчас современные нитки, они тонкие и прочные, как бы, и Да. проблем нет. Зашел в Там, магазин. там взял. другая проблема может быть тонкими нитками, она порежет ткань. Вот это другое. Ну, это вот надо золотую середину выбирать. Нет, Вот. если клеить, однозначно тонкими нитками. Это если Нет. сразу клеить. По-моему, двойная нитка лучше. Во-первых, она лучше, Она шире ложится, не так режет. да, она не так режет и удобнее работать с иголкой. То есть и ты вот, и удобно работать с иголкой просто. Иголка всегда на нитке остается, ты ее не потеряешь. Вот. Причем, когда надо шить закрытые швы, ну, допустим, только это, ты видишь с одной стороны. Я вот, допустим, использую шильца из иголки для швейной машинки. Ушко там не главное. Главное там бороздка. Нет. Это не та. Блин, а я все иголки отдал Михалычу. Ну вот, шило. Ну, обычная швейная иголка на это, кусок деревяшки. Сама техника шитья, покажи. Вот. А, нет, так тут ушка нету, да? Да ушко есть, оно забито просто грязью. Оно просто вот швейная иголка. А сама техника что так? Сама техника получается. То есть это если, опять же, вот берем. Давай, держи. То есть вот большая поверхность. Вот можно мне иголочку? Возвращайте иголку. На швейной машинке иголка. Держи, Миша. Ага. Вот, к сожалению, я иголки отдал. Сейчас, Это поэтому так я на так. пальцах В покажи. общем, вы с доступной стороны протыкаете. Вот. Потом иголкой с обратной стороны нащупываете канавку. Вслепую. Нащупали.
и вытаскиваете одновременно иголку и шило. Вот. Шило подхватывает иголку, вытаскивает, она выходит. Продергиваешь иголку этим, как бы, ложишь иголку в бороздку. Шьешь ровно так же, как это самое, да. Вот. Вытащил. И причем Миша, крючком шить. крючковая дырка большая получается. Нитка у тебя вставляется в носик. Нет, просто вот иголка. Это используют как направляющая для иголки. Понятно. Там бороздка продольная, а вот на этой иголке продольная бороздка. Продольная бороздка, в которой проходит обычную нитка. иголку тонкую складываешь в Просто эту бороздку, да. и по этой бороздке выводишь. Прямо вот подставляешь как нитки, да, ты по бороздке не выйдешь, но не вот выйдешь, одновременно занимаешь вытягиваешь шило и проталкиваешь иголку. Она Еще выходит. раз, Миша, для тех, кто на броневике ни хера не понял. Ни хрена не понял. Вот смотри, вот представляешь, вот здесь У него вот внутри ткань. там игла. Вот у тебя, вот ты шьешь игла с иголкой. сидушку, у которой оторвали Вот куда ее засунуть? ремни. Я понимаю, да. То есть ты рукой залез внутрь, с иголкой. Да, да, да. Вот. У тебя доступ только снаружи. Ты снаружи в нужном месте. Вот шило. Все понял. Потом тянет Собрал, ее, она собрал, появляется с изнутри этой ты не стороны. видишь. Понял. Он Ну, как бы... Вот, и эта иголка на ощупь нащупываешь вот эту бороздку. Тут же гемор. Иголка. Нащупал, подвел ее к ткани. Вместе вытащил. И вместе вытаскиваешь. И там иголка с ниткой. Это без наперстка, чтобы Ну да, да. Ну, и чтобы дырка была, дырка он попал Почему сразу. капец? чтобы в нужном месте была дырка. Не, ну, Я сейчас согласен с тобой аккуратно, эту руку надо набивать всю жизнь. есть более простой способ. Можно делать шов как на швейной машинке, но он менее прочный. Не. Вот это же вот шило Да, твое, да, туда да. вставляешь такую же нитку, протыкаешь, Ну. тебе там иголка с ниткой, Ну, иголку вставляешь, которая внутри с ниткой, Да, да, проходит, да, вытащил вместе, подтянул. Да. Следующий, у тебя Ну, это как как шов. Это шов, машинка. шов на для швейной машинки. Он менее прочный. Почему? почему? Потому что вот ты нитку порвал, и она разошлась. Что? Нет, там идет изгиб вот такой. Ну, товарищи Все равно сначала с собой она договорились. под нагрузкой она будет Надо расходиться. подтягивать. Вот. А когда ты вот шьешь, вот шить, кстати, вот по прочности. Подожди. Швейный шов прочнее, чем вот такой. Конечно. Это Вот когда ты, да, Подожди, дай я объясню. Иван. Потому что ты стягиваешь, у тебя ткань сжимается, сдвигается, а там две нитки стягивают друг друга, и она... А то, что перебить, конечно, да. вот самый прочный шов, А еще лучше. когда ты шьешь вот два вот таких шва навстречу Я друг другу. согласен, да. А потом Две не зависят, да, и потом назад проходит. И вот это геморрой, но это насмерть шьется. Вот и как раз для того, чтобы полтать вот эти дырочки, которые вот как раз эту штуку использовать можно. Вот. это 2 раза надо проходить. Это надо проходить 2 раза, но это получается самый прочный шов. Вот. Второй по прочности, это когда ты шьешь с обратным. Движение. То есть ты проходишь 1 раз, но снизу получается больше стежок. То есть Ты вот в так середину вот. возвращаешься и С идешь. середины, да. Да. И получается там с одной стороны мелкие сечки, с другой стороны Двойной. двойной и большой. Это для вышивания, называется лицевая гладь. Может быть. Нам ехать, нам не шашечки. Не умничай. Вот. Ну, то есть, А потом уже по прочности идет вот шов, как у швейной машинки. Согласен, это для швейной машинки этот шов, он делается быстрее. Вот, но прочность опять же. Дальше. Зашили. Вот. Давайте теперь клеиться. Да. Соответственно, вот как у вас, как делали, просушили, вот, на надутом катамаране заклеили. Вот, и порезы важно не экономить на заплатке. А то мне попадались ремонты, когда вот, прокол на этой самой, на дутике, допустим, вот, ставится заплатка вот ровно там сантиметровая, причем в дубовой тряпке. Вот. Перегибается, эта тряпка нафиг отлетает, опять это самое. Секунду. То есть от края пореза там, сантиметра
2,5 минимум должно быть. Не, можно я еще добавлю? Дело в том, что клеевой шов, он усиливается до 2,5-3 сантиметров, потом более 3 сантиметров он абсолютно бесполезен. Как вот 10 сантиметров поклеить, он усилие его не снимет. Ну, меньше. Да, то есть 2-3 сантиметра от края должно быть. И у вас будет. Не, ну там еще бывают нюансы, что потертость ткани там закрыть, там вот такое. Нитки ненормально не приклеишь на месте. Вот. Ну, получается, Поэтому и 3 нитки сантиметра. надо пропитывать на самом деле. Вот. Лучше клей взять пожиже в этом месте. Ну и вот от ниток как раз вот эти 2,5 сантиметра и брать. От края шва. От края шва, да. От края, от ниток прямо. Да. От края. Не от пореза, а от ниток. Шва. Ну да, я уточняю. Вот. С этим вроде тоже разобрались, да? Так метод проклейки расскажи. И, Самоклейка, технология. да. Ну, кто каким клеем пользуется. Начнем с ПВХ давайте. Да, вот, я пользуюсь полиуретановым клеем и 900. Да, Иван? Который... Дело в том, что этих клеев, марок, очень много. Ну, Это да. все, в принципе, на полиуретана Да. клеят ПВХ, полиуретан. И они Да. по запаху все практически одинаковые. Ну, То есть, растворитель если- один, а да, он пахнет без все равно раз- растворителем. Растворяется этилацетатом, самый идеальный растворитель. Да. Либо ацетон. Да. Ацетон немножко хуже. но тоже. Ну, он более доступный получается. Зачищать, да, я расскажу насчет поверхности. Клеить чисто только насухо, это однозначно. Либо в солнечную погоду, либо прогреть, просушить этим горелочкой. Это не сложно. Клей лучше наносить один раз до полного высыхания, второй раз тоже до полного высыхания. Потом горелкой разрыв, обе стороны склеил. Горелочкой прогрел, если небольшая латка, тут же приложил, там подавил, и тебе через 2 минуты готово. Если большая латка, можно положить латку наверх, греть горелочкой и тут же... Ну, я его прогреваю сначала горелкой, а потом пришлепал так, чтобы она контакт с поверхностью появился. Вот. И потом еще прогреваю уже для закатывания, чтобы и та поверхность, которая под ней, прогрелась. Вот. И после этого закатывать. Да, еще добавлю. Полиуретановый клей обычно все они при солнце, да, если просто склеенное, то при градусах 80 он начинает плыть, так называется. То есть его потом можно оторвать, отклеить и так далее. Ну, это когда кстати, походные заплатки лучше всего переделывать дома. То есть нормально. На дно и бок можно это без разницы, но наверх лучше дома переделать, добавить десматуру. Да, 5% в объем клея. Ну, там 3-5. Технология такая же. Что это такое? Растворитель. Нет, он стабилизатор называется. Десматур. Десматур, да. Ну там еще какие-то, но я пользуюсь, это очень хорошо. Берется так шприц медицинский. 2 кубика вытянул, 200 грамм бутылочка чмык. Он 6 часов можно им клеить. После 6 он не приходит. Ну, там клей просто начинает Полимеризует, сворачиваться. полимеризует Но это клей. уже намертво, это уже Да. никакая температура, ничего. Вот. Ну, закатывать. Да. То есть, если есть вот нечто подобное, то, соответственно, катается лучше валиком. Вот. Если нет, ну, прогреваю по ходу условиях, я... Но еще бывает горелкой. 4 сантиметра, но Ну, не зараза дорогие. Ну, как раз, ну, в принципе... А это, она вот это вообще сильно мягкая, дешевка, вот да, вот, сильно кстати, мягкая. при походных условиях. Не, нормально. он, наоборот, он сильно мягкий. Мягкий. Он мягкий, да. Он мягкий, Но для мягкий, походных условиях он стоит Да, копейки. Да. и причем... О, правильно, и вот такую штучку иметь, вот, правильно, пластмассовую. Ну, в принципе, на весле можно прокатать. Правильно. Ну, я вот думаю... Такая штука лучше, она ничего не весит. Вес только Раз, за ним. второй, И она доска, копейки доска стоит. для Это разделки стоит колбасы. Это стоит Третья дофига ровная, больше. 60 да. евриков стоит. 60. Ну, я просто это... Ну, людей воде. Ну, здесь резина, термостойка и так далее. Вот. А тут вот как бы вот эта А вот это пенка не старательнее, сварила. не Не сварила. сдержательнее. Не, вот как бы вот эта пенка не Для сварилась. похода годится. температура. Ну, только нет, ее не надо жечь, это его укатывать, да. Вот. Если всего этого нет, то и нет горелки, то, соответственно, можно... Ну и горелка есть, прокатали, можно катать, ну, хоть кружкой.
Вот. У меня была, можно бутылка Бутылка стеклянная. с горячей водой. Вот. У меня был замечательный заказочный стаканчик из термокружки, из этого стаканчика экспедиции на 300 грамм. Термокружка, она что получилась? Ну, у нее ручка отвалилась, я так зашортал ее. Получилось, она вообще так прокатывает. Термокружка, она жесткая. Вот. И на нее можно давить со всей дури. Вот. Можно я еще добавлю? Да? Ну, конечно. Дело в том, что мы про горячую склейку говорим. После горячей, как она остыла, уже можно сплавляться. Есть второй способ. Просто клеем мажете так жирно, чтобы оно стекло. И вторую хорошо. Латку, но это надо часа 2 ждать. Придавить и ждать. Да, Тоже можно. как бы не больше. Это нет, головой. не больше. Даже час достаточно. Он потом постепенно набирает прочность. Не, ну он просто это, Ну, насос. если на сырую его клеишь, он Нет, долго я про сухое. А, говорю. про сухую, Естественно, про сухую, да. Только по сухому. Потому что клей он впитывает влагу, у него там образуются какие-то свои свойства. Да. Там эмульсия образуется, Да, и да, да, да. неравномерная структура будет. Да, да. Поэтому Ну и все-таки мы обычно все-таки после того, как на горячую даже заклеили, там где-то с час еще ждем. Не для клея, для очистки нет, от грязи. клей наносить, Подшовных еще да, насчет поверхностей. как клей наносить. Берите с собой кусочек поролончика. Вот как купите там, он копейки стоит. Достаточно. 2 палочки плоские такие вот. Поролончик взяли, сдавили, клеем налили, и он равномерненько у вас размазался. А кисточку надо потом мыть, Железная очищать. прищепка. Обычную Вот, пенку берете, Вот этой кисточкой я пользуюсь прищепка, Я канцелярская. понимаю. года 4. Но ее надо чистить все. Она живет в ацетате. То есть вот она прям вот, ну один минус, что все это болтается, поэтому вся ручка в Я и клею. говорю, с точки практичности. И поролончик лучше наносит более равномерно. Ну, я как-то кисточкой вот так. Ну, Вот. ну и кисточки, если пользуетесь, я вот Нарезанная обычно. для намазки клея. Да, поролончик. Вот кисточку я обычно вот так вот подрезаю. Она жестче становится, меньше клея набирает. Вот, и ею работать удобно. Соответственно. Вот конструкция в сборе. Да. Для наноски клея. Не, ну за зажимчики поролончиком зажал, намотал поролончик, выкинул. Да, А это... поролончик это самое не разлетается? Нет, он разлагает, Со разъедается, временем, но поэтому Одноразовая. на весле висит этого поролона, А тебе как бывает сколько там надо правило, его намазать? дофига. Так, Просто-напросто стоп. взял и отрезал. Поролон или пенка? Поролон, не пен. Ну Нет, можно нет, и нет, пенкой. ты говоришь это самое, на весне висит. Даю. У меня Это на не весле поролон. висит. Вот это хрень. И Это- очень это отлично пена. Это размазывает пена, но Да. лучше всего Какая разница? поролончиком. Поролон впитывает в себя. Впитывает. Пена а поролон быстрее нет. разрушается. Нет, наоборот, поролон разрушается, пена, она не... Слушай, за 10 минут, пока ты там никто не Это дуешь. все равно одноразового Поролончик применения впитывает штука. клей, и у тебя Для получается, ты хирургического Однозначно одноразово. Нас гнуть намазал. иголку. Хорошо, так я подожди. Не работать. Так, Согласен. Просто так не гнется. Сначала опускаешь зажигалкой. полчаса Что ты подожди, я не понял, что ты там показал? зажим. Иглу кривую. Игру кругом. Дай-ка посмотрю. Чтобы потом а было просто это, чтобы... Обычную иглу сложно гнуть, поэтому сначала ее отпускаешь зажигалкой, чтобы она сама остыла, чтобы закалка снялась. Потом аккуратненько подгибаешь, ей удобнее шить. Я ее делал вообще вот таким крючком. Еще Да. Дело в том, что я брал медицинский, а те не работают. Ну, я понимаю, просто сломал в походе с дуру 2 иглы. Пришлось сделать. Я сделал. Это вариант. Открываем. Какая лекция случилась? Поговорим о резине. Давайте поговорим о резине. Вот. Склеивание разных. Ну, кстати, резину от большой нужды можно клеить ПВХ-шным клеем. Можно. Но не надолго. Держит хреново, но дойти хватит. Все равно держит гораздо Вопрос, лучше. куда дойти? Держит гораздо лучше, чем резиновым клеем ПВХ клеить. Клеем.
Пусть высохнет, свернули все, он будет лежать в рабочем состоянии без, ну неизвестно сколько. Потом погрели его, прилепили, все. Ну не знаю, все-таки. Не, он намазанный клей, ну, для заплатки делают. Это на что? Это на ПВХ. Да, ПВХ. То есть мы вроде про резину же сейчас, да? Нет. Вернулись к ПВХ. А, все понятно. Про резину, да, нет. Ну, про резину так тоже можно делать на самом деле. На Резина-то один вот слой, проклеющие ленточки, вот, которые вот, существуют, они же да, только- проклеечная лента, она на один раз намазанная. Ее просто на второй раз мажешь, ну, Даже бензином протираешь и заклеиваешь. Не, есть просто резиновые клея, которые тоже термостатичные, то есть которые с там, прогреванием в проклеиваются. принципе, в резиновый клей там тоже стабилизатор добавляется, вот я только забыл, как это называется. Ну, это все на производстве на самом деле. То бишь, резина. Обезжириваем, соответственно, калошей. Если мы клеим пипон, то подошву пипона обязательно надо зачистить. Ну, пипоны это вот, допустим, вот такая вот штука. То есть эту подошву обязательно надо зачистить штукой. Резина просто на воздухе окисляется, вот, и к ней хреново прилипает клей. Вот. Зачищаем шкуркой ткань, мембранку нельзя зачищать. То есть просто бензином хорошенько протираем. Вот. Подождали, намазали на один слой до высыхания. Соответственно, потом второй слой до высыхания. Точно так же заплатку. Приложили, но вот здесь вот надо работать очень аккуратно, потому что в отличие от ПВХ-шного клея, вот, резина, она остается клейкой. И пока она клеится, она, ну, с ней можно работать. На сухую она уже не работает. Лучше даже вдвоем, если опыта нет, особенно если большая заплатка, один расправляет там, держит, чтобы края совместились. Второй накладывает заплатку на резину. Вот. Ну и опять же аккуратность никто не отменял. И здесь тоже не экономим на заплатках. То есть там сантиметра 3, даже может 4. Не меньше. Да, там на резиновом клею проще шва больше, чем у этого. Ну, в смысле, ширина приклейки. Да. Клей экономим, правильно помню? Клей не экономим, но и не разливаем. То есть мажется все ровным слоем достаточно, ну, толсто, но без соплей. Ну тоньше. Нет, толстым. Причем резиновый клей и ПВХ-шный клей лучше разбавить. То есть, соответственно, Полууретановый. полиуретановый он разбавить до более жидкого, ну, вот, допустим, вот, хотя бы вот до такого. Это даже жидковатый на самом деле. Водой разбавить? Нет. Не, можно водой, но он работать не будет. Он делать надо. Этилоацетатом, либо ацетоном. Вот. Это для походных условий, чтобы можно было, ну, этот еще более жирно надо намазать, чтобы слой клея. Может быть на 2-3 слоя. Так. Ну, резиновый клей тоже до такого состояния, это ПВХ как раз. Чтобы он так лился достаточно спокойно. Резиновый, как правило, мутный. По цвету, Ну, он там желтоватый. желтоватый, там, ну мутный. Да. Ну, он не прозрачный. Резиновый клей чем Разбавленная разбавляется? резина растворена. Латекс. Да, ладно. Вот. Вот кому интересно, кто резинового клея не видел, загляните. Или не нюхал, да? Нет, это... 45 Ну вот здесь он А, густой. ну вот. А он на самом деле это я Нисколько не разбавленный. он давно просто в бутылке. Это без этого. Ну это да. Чистый Чистый клей. А, чистый. Тоже чистый Без клей. ацетона. Но вот этому клею где-то около 2 лет. Да, и резиновый клей имеет свойство со временем полимеризоваться, поэтому его
Там он чуть-чуть И продолжил. полиуретановый тоже со временем прочность теряет. Чисто но- практический вопрос. А можно использовать сам пункт Хейзер-Шузер для того, чтобы найти дырку в котворении? Можно. Тогда мы смотрим. Так, про резину вроде все. А можно по ПВХ вопрос еще? Два вопроса. Я вот сейчас вернуться, кстати, хотел. Давай, конечно. Если... ну еще раз скажем, я против монобаллонников. В походных условиях штука крайне неремонтабельна. А я скажу свое слово. Так. За 4 года я выпустил там не знаю сколько, ну, наверное, под сотню моников. Из них только 2 пострадали. По крайней мере, мне Нет, написали. ну, Да, я расскажу. Первый это закончили поход, прожгли ракетницей. Стрельнули, попали в него. Второй это у Алматы ребята кильнулись, попали, ушел катамаран и где-то в прижиме там ночь болтался. Вот такая дырка. И Нет, все ну, зависит Саш, от ну- материалов, каких ты там делаешь. Не, ну, Саш, Иванович, ну, рыда пробили прямо вообще как бы. Какого ряда? Такого монобаллоника. вот А на какая самом ткань у него была? Не знаю, что ты спрашиваешь. Нет, так Нет, я- ну Иван, на самом Твои деле, проблемы, вот не мои если люди Подожди, порезали в походе, Не, ты не прав. Когда ты в походе, это твои проблемы. Да. А это не мой катамаран. Когда говорим, например, о раме, у которой труба 40 на 1,5, и говорим, что она гнется, да. А когда говорим о раме, у которой труба 40 и на 2, это разные нет, вещи. ну мы же не про Разные трубу вещи. говорим. Не, сейчас Я я... просто, я пример вот приводит, Иван, пример да. приводит. Дальше, слушай. Если я ставлю на дно 1200 лодочная ткань, которую на истирание, на Ну понятно, порядок у меня на пришлешь, рюкзаке на дне такая стоит. ну, не знаю. И панама, переплетение ткани, панама там. То, чтобы ее порвать, это надо наехать на штырь железное, на стекло и так далее и тому подобное. С дурью можно сделать все, что угодно. Конечно. А как ремонтируется, я могу сейчас рассказать. Ну, я расскажу. Можно я да, расскажу? потом я всё-таки это. Вот. Ну, если у вас случился монобаллоник, да, порезанный, то ремонтировать приходится... ну почему я против, что в походных условиях это обязательная клейка, причем клейка надолго. Ничего, пока, ну ладно. И, ну, мы, по крайней мере, делали. Во-первых, порез, достаточно большой порез, если клеится сначала изнутри. То есть вырезается заплатка, те же самые 2,5 сантиметра от края. Намазывается. Я еще для того, чтобы ориентироваться, Я тебе сразу перебью, абсолютно неправильно. может быть. Ну, Давай вот, я расскажу, как клеится монобаллон. Хорошо. Монобаллонники отличаются чем? Из того, из чего они сделаны. Раз. То есть есть ткань 700 грамм, 850, 900 грамм. Надо смотреть, какая у нее плетение. Полотняная, это значит две нитки вот такие вот все. Разрыв у нее до 2600 ньютон. Всего лишь. Они обычно, лодки делают и так далее. Другие ткани есть, которые более тяжелые. 950, 1100 и так далее. У них плетение другое, более толстый слой. Но это не ПВХ, это лодочная ПВХ. Она более прочная на стирание. Есть даже 1400, там вообще 7000 ньютон. Ну, то есть от прочности зависит. Второе, как ремонтируется? У полотняных тканей, если он повреждается, характерное повреждение оно такое. Если цепанул, образуется вот такая дырка вот, V-образная. Это полотняного железного. То есть вот тентовые ткани все делают и так далее. Либо если зацепил, у тебя дырка там 2 метра. Если у тебя другое плетение, ты максимум, если зацепил, насколько там она у тебя порезала, так она и останется. 5-10 сантиметров. Таких у тебя не будет. Это однозначно. Ремонтируется то же самое. То есть не надо никаких заплаток. Если у тебя дырка большая, но я еще раз повторяю, большую дырку сделать, это надо очень постараться. Это по стеклу хороший. Если в прижиме, если как в прижиме полоскало там, Ну, целую не ночь, важно, это клеится, самое. Вот. клеится точно так. То есть высушивается, сухой должен быть. Если дырка больше 10, аккуратненько восьмерочкой зашить. Но здесь отличие от того, как ты клеишь
оболочку от моно простая. Сначала надо приклеить ткань тонкую, 330 граммов, которая там или... Да. То есть для этого 2 раза намазал клей, технология такая, вот это вот хорошо. Это тонкая, она у тебя хорошо ниточки обошла, и воздух уже будет держать великолепно. А сверху более тяжелую, 800-900 граммов. Все, этот ремонт тебе займет ровно 15 минут максимум. Не надо баллон внутренний доставать, не надо там Так, выворачивать. стоп. Какой внутренний баллон? Я говорю про двухслойный. Сравнивать, если ремонт, вот дырка у ребят. Сколько они трахаются с этой... Да еще не начали ее. Иваныч, Не, ну так я пример приведу. я про монобаллонник А говорю. я тебе говорю, что монобаллон и вытащил на берег, стул его, за 5 минут заклеил и пошел дальше. Все, никаких проблем. Но то, что не мог быстрее, чем заклеишь, его зашить еще надо. А? Сначала зашить надо, потом для заплаты положить. Вот, не знаю, я бы все-таки, вот, ну, я занимался ремонтом рафтов, в частности. Я бы летал на самолетах. Оно быстрее. То есть мы делали вот так вот. Делаешь внутреннюю заплатку из тонкой даже ткани. Для того, чтобы зашить. Как ты клеишь? Давай сначала хотя бы. Зачем? Зачем ты это делал? Она вниз. Ну слушай, Пускай. Интересно принцип. заплатку замазываешь дырку изнутри. Да, понятно. Вот. Потом эту заплатку, ну когда она высохла уже, вот по ней еще я черту провожу, чтобы ориентировать по дырке, по порезу. Процентровать его. Да, чтобы она там ровно легла. Да. Вставляешь туда внутрь, через этот же порез. Вот. Прижал на ровном месте, прогрел, прокатал, прихватил. Ну ты один. Хорошо. Вот. Это один слой. После этого раскачивается. И уже на накачанном, эта заплатка делается для того, чтобы держать давление. Вот. Баллон раскачивается, и на этом месте уже кладется снаружи латка. Из нормальной тряпки. То есть не зашивая. Не зашивая. Вот. И получается эта заплата уже не напряженная. То есть, если ты напрямую заклеишь, там будет Я согласен, да, но клей с Мадуром, или даже такой, у него дисмодур это самое. он на одной в походных условиях вверх, наверх, да. Вот. Но все равно на этом, даже на рафте, если ты без дисмодура поклеишь, оно в тело разойдется. Тем более без ниток. Это, блин, мы говорим про походную клейку. Так я тебе и говорю. Дисмодур там поход не возьмет. Почему не? Или банку там это самое. Есть клея, которые сразу... Ну, я вот с этими клеями просто не работал. Иваныч, я вот с чем работал, как делаю, как это... Технология, я тебе объяснил, что есть другая технология. Есть. Он будет сверху толстый. Все. Хорошо, вот если дырка небольшая, внутри не подлезет. Проблема в том, Я что вот... сначала сделать. Нет, вот когда небольшая дырка, вот именно по такой технологии я и предлагал бы делать. То есть заклеиваешь сначала тонкой, вот, потом уже, а вот если большой порез случился, ну бывает так, вот мне пришел от говоров на ремонт зебе. Я же тебе объясняю, что все зависит от того, из чего сделан твой раф. Понятно. Я вот посмотрю, я сейчас перейду. Не буду далеко ходить, вот сейчас вот посмотрел этот аргут, который рекламируется как шестерочный порог. И у него бок сделан 650 ткани тентовой. 240 Иваныч, ньютон. народ ходит, народ берет, Да, берет. по Так а зачем рекламе. шестерочными его называть? Посмотрите на Геннадьевича, вообще с тканью ходит. Ради бога. Для психов Сколько можно лет? всё что угодно. Геннадий, Да. лет 20 Жалейте, точно. пожалуйста. Но, Иван, мы не катамаран выбираем в магазине, а работаем с тем, что есть. Так я тебе прошу. А тема-то будет потом выбор Тебе не катамарана? нравится монобаллон, это не тема-то значит, выбора что катамарана они будет. ненадежны. Они просто сделаны свои рамки. Добавление свои. Иван, я не настаиваю, что я тут это... Нет, так я просто знаю. Всё, я просто в своем Два разных взгляда, это очень интересно. Чего сделаешь, так Все и... правильно. Да. У тебя свой взгляд, у Мишки как бы ты производитель, а Мишка не может. Нет.
есть катамаран, который прочный, надежный. А, это уже рекламная акция пошла. Нет, ты что, это естественно рекламная Нет, ну акция. нормально, да. Александр Вот Иванович, его но сделай и подождите, всё. давайте так, вот каждый заказывает то, что ему надо. Ради К примеру, 3 года назад я у Данилина первый ряд заказывал, облегченный. Это было одно. Сейчас потом понял, что там не совсем мое, да, жоподер люблю. Соответственно, заказал уже второй для жоподера. И нормально держит. Не, ради бога. И Данилин, кстати, спрашивает, а что тебе? 500, 850, 1100. Вот я про это и говорю. Он спрашивает. То есть материал Ну, мы, Тоже не спорю. так, ну, все-таки мы немножко про разные вещи Да, говорим. да. Мы То есть, остаемся мы чиним, Иван Иванович, мы чиним то, с чем мы пришли. А вопрос-то можно или вам не мешать? Нет, Вы сами тут да, ну давай. на свою тему общаетесь. Значит, первый вопрос. Вот резину, понятно, окисляется, нужно зачищать. Вот слышал, что некоторые говорят, ПВХ тоже нужно зачищать. Нет, однозначно. Это можно или не нужно вообще? Это не нужно вообще. ПВХ не нужно зачищать. Технология, если она у тебя грязная, ее надо либо помыть чистой водой от грязи, Ну, ацетоном, наверное, смоется. но ацетон и этилацетат растворяет ПВХ. И эта грязь твоя растворится в ЕС. Лучше всего мыть от галошей, бензин галоша. Ну, растворитель Всё. галоша. Я понял. Да. Второй вопрос. А, подожди, стоп, я еще поправлю. Резину, тебя не было, я про это говорил. Не было. Резину защищать только вот, которая вот такая. Он сказал, вот ты не послушал, он сказал. Вот такую только надо защищать. Тряпку защищать шкуркой нельзя. Ты просто сдерешь эту... Я всё. Второй вопрос. Значит, ПВХ бывает с одной стороны гладкий, а с другой стороны видно рубчик, да, какой-то. Значит, вопрос такой, как их совмещать? То есть, например, у тебя прорыв снаружи рубчиком, да, а латка у тебя, соответственно, хочешь этой клеить. Вообще без разницы? Или... Я сейчас расскажу. То есть, если у тебя, ну, ты говоришь с рубчиками, но слой ПВХ есть, или там еще грунтовка она называется, если Ну, так. вот, То я не есть, знаю, есть какая-нибудь ткань? Ну, давай посмотрим просто. Нет, чтобы Саш, страшно. вот смотри, нет, подожди, все это правильно. без разницы, какой стороной клеить. Там Без уже разницы. слой ПВХ есть. Без разницы. Без разницы. ПВХ на ПВХ. Да, если у вот. тебя... Не-не, я имею в виду, ну, Вот здесь... это, Да, то есть одна получается гладкая, а с другой с пупырышкой. Бывают пупырышки побольше. без разницы. Неважно, вопрос если такой. слой ПВХ есть без разницы. Вот есть ткань уреда, это используют Вот, там... вот это. Дай, пожалуйста. Кстати, про реды, блин. Дай, подожди, дай я расскажу. А это и тоже мой вопрос, Нет, тоже будет. дай я расскажу. Да, вот это Ну тынтовка. дайте сказать. Там Да. ткань, там ПВХ нету. Но она тоже клеится. С односторонней накаткой. Да, но там тоже, но его клеится Кстати, так. могу Там принести обязательно нужно 2 раза ПВХ наносить. Могу принести ткань Реда. Нет, так я говорю, да. еще лучше Но там пропитывать. надо обязательно 2 раза А еще лучше Клей, клеем клея, да. клей, ты сказал ПВХ. клея для ПВХ. Нет, ну такую тряпку еще желательно. То есть Нет, так я не двусторонний ПВХ похрену чем рубчиком, не Да, рубчиком, да, хренубчиком, один фиг. А можно усугубить этот вопрос? То есть, где у вас гладко-гладко, понятно, у вас Без получается разницы сказали, не надо площадь гладко. соприкосновения будет максимальная. Но если у вас рубчик, соответственно, у вас где пупырышек, да, он гладкому ложится, а где Ну, налейте побольше ПВХ, и он у вас все там заполнит. Вообще, Вопрос заключается клея, в том, да. что Так, тот же стоп, самый стоп, стоп. клей ацетон обрабатывающий, да, при накатке на ткань и при прогреве он растворяет верхние слои. И И оно получается, прижимается все. при прижиме, при сильном прижиме, растворенный слой входит в эти рубчики и ткань держит. Причем ткань держит зачастую прочнее, чем она сама была до этого. То есть клеевое соединение что получается ПВХ крепче, чем сама ткань. Ну еще ПВХ греется, оно более мягкое Рабочая становится. эта поверхность а у него там, где получается, гладкое, и вот там, там, где где нет не рубчика. гладкое, То там есть толщина наружу, ПВХ на гладкой накатки стороне. одинаковая или разная? Почему там рубчики? Потому что это изнанка считается. Потому что меньше ПВХ. Тогда, соответственно, если мы там... То есть, по идее, подожди, все, резюме как. По-хорошему получается, ну, лицевая сторона гладкая должна быть, правильно? Но, чтобы у нас, получается, была все время лицевая, то есть, получается, рубчиком гладкой приклеиваешь, вот так, правильно? Ну, естественно, я Еще вот может быть. Снаружи всегда гладкая будет. Вот еще может быть.